Сразу же обратим внимание на два интересных момента. Это автоматическое запирание петли имеют, точнее механизм, дверца. То есть закрывается она сама, без необходимости что-то открывать, в сторону отворачивать или еще что-то. То есть потянули на себя, открылся, соответственно, откинули, печь сама закрылась. Петли у нас как таковые, можно сказать, скрыты. То есть тут два металлических уголка, на которых уже стоит направляющая. Честно, прям прозрачно не можем на это посмотреть, но, скорее всего, там что-то такое. То есть дверь именно крепится сверху и снизу, и, соответственно, открывается. Но интересное тут не это. Интересный механизм автозапирания. То есть, как вы видите, печь сейчас не пытается закрыть дверь. Но, начиная с определенного момента, дверь начинает сама закрываться. Интересное решение компании Astov. Свежо выглядит.